горячий. Все горячее. Да? Почему это? Вот, не потрогай. Ну-ка. У меня тоже мотор горячий. Может быть, из-за того, что жарко на улице. Ну-ка. Да не холодный. Разговаривай. У меня-то горячее. Сколько у нас окунов осталось? Довольно мало. Ну, как хорошо полетать. Видишь? Ровненько, смотри. Этот лучше летает квадрик-то. Я думаю, что лучше. А? Видео будем монтировать? Да, не знаю.